Сегодня ветер нежен и крылат, как весел и красив закат. Косыночку теребит так слегка, а в небе тихо-тихо плыли облака. В такие тихие и ласковые вечера на сердце сделалось спокойней, чем вчера. Для счастья нам такие вечера даны, чтобы не выпрашивать их у судьбы. Почему же счастье так далеко? А вот солнце снова поднимается с востока. Ночь вот за горою ночевала, только счастье где-то пропадало. Озари меня, судьба богата, дай мне счастья, а не злато.